Ага, вот и мамочка тут. Я лежу, нагляжу. Кушаю тут бананы, что-то еще вкусненькое. Да, у нас такой столик. У нас сегодня день знакомства, мы отмечаем его на природе. Тут баба жарится. И нормально. Хорошо, не жарко. Наели сосисок жареных вкусных, папочка сделал. И сейчас папа еще люля сюда. Бабка готовит. Да. Как-то вот так. Всем хорошего настроения. Идем готовить.